Здравствуйте, меня зовут Виктор. Сегодня я хочу поговорить об установке токарных резцов по оси центров. Я посмотрел различные видео на эту тему. Этот способ, о котором хочу рассказать, не был упомянут. Хотя способ довольно интересный. Установка производится по шаблону. Описание этих шаблонов есть в книгах. Руководство для обучения токарей по металлу В.А. Слепинин и пособие для станочников П.П. Серебряницкий. Вот этот шаблон. Я изготовил такой шаблон из профильной трубы 30 на 30 мм и из обрезка стальной линейки. У меня на станке высота по оси центров 28 мм. Вот этот шаблон. Мне достаточно положить на него резец, и по вершине резца я уже конкретно знаю, какой толщины мне нужно положить подкладку. Давайте посмотрим на примере. Вот резец, 25 мм. Значит, конкретно под этот мне нужно положить 3 мм. 2 мм и 2 по пол. Вот резьбовой резец, 24 мм. Значит, мне нужно подложить подкладку 4 мм. Вот расточной резец, 9 мм. Значит, нужно положить подкладку 19 мм. Вот вроде и все. Всем, кто смотрел, спасибо и удачи!